почему я опять выступаю в качестве прихватки? Ну, я не знаю, малыш. Может быть, ты просто оказался в правой руке. Так, ребят, шутки в сторону. Я сейчас нахожусь не абы где, а в секретном убежище на даче у своего знакомого Ильи. Это прекрасное, уютное местечко является надежным укрытием. У меня для вас важная информация. Внимание всем! В эту субботу в 18:30 на поляне на опушке леса между деревней Козлаки и Юркино пройдет легендарное событие. Встреча друзей в формате пикника. Мы назовем ее «Костер тысячелетия». Мы уже подготовили десятки бревен, хвороста и прочего сушняка. Мы запалим это все разом. Это будет эпично. Точные координаты, как всегда, в описании. Все, всем до встречи, пока.